Уже поздно. Бессмысленно и дальше поддерживать костер. Можем затушить его. Иначе мы выдадим свое положение врагам. В лагере должен быть костер. Если Почему? у нас есть лагерь, то и должен быть костер. А почему? Пусть даже это будет стоить нам жизней. А нахуя? За чушь. Так я тоже не понимаю. Эй, кончайте дурака валять. Вы ведь прекрасно понимаете, насколько опасен этот лес. Пофиг. Где-то здесь находятся жрецы, и индейцы тоже. Пофиг. Скорее их несут волну других опасностей. Наверняка здесь шныряют дикие хищники или монстры. Монстры! Если остров травный. Эй, Луки! Этого для костра хватит? Вы с ним заодно? Не волнуйся, Нами-сан. Иди, я